Здравствуйте, с вами Юрий Коваленко, основатель проекта Sol-Eco-Dom. И сегодня я поделюсь с вами одной секретной техникой. Это очень древняя и очень мудрая штука. А именно я расскажу вам, как максимально просто и эффективно почистить каминное стекло. Для этого нам понадобится бумажные полотенца или салфетки, губка, желательно старая, и немного воды. Ну и, собственно, каминное стекло. Вот мы видим, что дрова горели, оно стало мутным. Секрет этой техники в ее простоте. Для начала мы берем сухую салфетку или бумажное полотенце и просто насухо стираем большую часть копоти, которая у нас образовалась. Я сегодня за лушок. Вот после того, как мы первичную очистку сделали, мы бумажку бросаем туда, она нам больше не нужна. Берем водичку, слегка смачиваем губку, и дальше происходит волшебство. Мы окунаем нашу губку в золу, которая есть в избыточном количестве в камине, и просто намазываем наше стекло золой. Зола, как известно, щелочная. В контакте с водой щелок растворяется. И на самом деле в старину золой там что только не делали. И голову мыли, и руки можно мыть ей. И дальше начинается самое интересное. А интересное в том, что без всякой химии, магазинной, покупной, и совершенно безопасно для здоровья, доставая прямо из камина самое лучшее средство, которое всегда будет у вас под рукой неизбежно, мы получаем результат, который превосходит все ожидания. Вот это священнодействие заняло у меня примерно 1,5 минуты. И теперь внимание, что будет происходить дальше. Отжимаем тряпочку и пару раз влажной тряпочкой пытаемся смыть все, что мы тут развозюкали. Второй раз тряпочку посильнее отожмем. И теперь опять обратимся к бумажным полотенцам. И вытрем наше стекло насухо. Вы слышите такой легкий звук, поскрипывает уже совершенно чистое стекло. Вот такая секретная старорусская техника мытья каминного стекла. Стекло стало, привет, совершенно чистым. Вы видите, насколько это просто, эффективно. И главное, не нужно никуда ходить и ничего искать. Водичка у вас, скорее всего, есть дома, бумажные полотенца запастись несложно. А зола всегда присутствует в камине, если он у вас грязный. Собственно, следите за нами в соцсетях, мы расскажем еще очень много интересного.